Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Господи, хвала тебе, наш Господь, слава тебе, милосердный Создатель, благодарим тебя за все милости твои. Прибуди с нами, Господи, ты отдал своего Сына Единородного за нас, Иисуса Христа, который был распят и воскрес для нашего оправдания. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани. Защити и укрепи наследие Твое. Аллилуйя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Псалом 71 о Соломоне. Боже, даруй царю Твой суд, и сыну царя Твою правду. Да судит праведно людей Твоих, и нищих Твоих на суде. Да принесут горы мир людям и холмы правду, да судит нищих народа, да спасет сынов убогого и смирит притеснителя, и будут бояться тебя, доколе прибудут солнце и луна. И в роды родов он сойдет, как дождь на скошенный луг, как капля, орошающая землю. Во дни его процветет праведник, и будет обилие мира, доколе не пристанет луна. Он будет обладать от моря до моря, от реки до концов земли. Падут перед ним жители пустынь, и враги его будут лизать прах. Цари Фарсиса островов поднесут ему дары, цари Аравии и Савы принесут дары. И поклонятся ему все цари, все народы будут служить ему. Аллилуйя! Ибо он избавит нищего, пьющего и угнетенного, у которого нет помощника. Будет милосерд к нищему и убогому, и души убогих спасет. От коварства и насилия избавит души их, и драгоценна будет кровь их перед очами его. И будет жить, и будут давать ему от золота Аравии, и будут молиться о нем непрестанно, всякий день благословлять его. Будет обилие хлеба на земле, наверху гор. Плоды его будут волноваться, как лес на Ливане. И в городах размножатся люди, как трава на земле. Будет имя его вовек, доколе пребывает солнце. Будет предаваться имя его. И благословятся в нем все племена земные, все народы ублажат его. Благословен Господь Бог, Бог Израилев, един, творящий чудеса. И благословенно имя славы его вовек. И наполнится слава его вся земля. Аминь и аминь. Кончились молитвы Давида, сына Иессеева. Слава тебе, Боже наш. Хвала тебе, милосердный Создатель. Царь небесный, утешитель, дух истины. Иже везде сы, и вся исполняй. Сокровища благих и жизни подателю. Приди и вселись овны. И очистены от всякие скверны, и спаси блажи души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Слава Тебе, наш Господь, благодарим Тебя за все Твои милости и щедроты. Аллилуйя, спаси нас, Господи, и помилуй, и благослови достояние Твое. Победу на сопротивные даруй, и Твое сохраняя крестом Твоим жительству. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй по благодати Твоей. Хвала Тебе, наш Господь! Слава Тебе, Христе Боже наш! Аллилуйя! Кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего создание свое. Аллилуйя! Боже, будь милостив ко мне грешному. Создавай меня, Господи, и помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Отче наш, иже си на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь. Господи, Ты послал нас в это место, и мы верим в это, в эту пропасть греха и тьмы, людям сказать о Боге. Ибо сколько здесь беззакония скопилось в одном месте. Это Содом и Гоморра вторые. Люди приходят сюда для греха, раздетые, показывают, что нельзя показывать. Полное безумие. Боже, мы благодарим Тебя, что позволил нам здесь быть и свидетельствовать о имени Твоем святом, Христе Боже наш. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, Иисуса Христа, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Иисус Христос умер за наши грехи и воскрес для нашего оправдания. Все люди от Адама и Евы согрешили. И за грех Евы и Адама уже умерло более 100 миллиардов человек на земле. А ныне мы верим в жертву Христа, что Он умер за нас. Этой жертвы достаточно, чтобы искупить всех людей. И более того, Ты сказал, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. Помилуй нас, Боже, помилуй нас. Слава Тебе, хвала, честь и поклонение. Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Как благ Бог к Израилю, к чистым сердцем. А я, едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои, я позавидовал безумным, видя благоденствие нечестивых, ибо им нет страданий до смерти их, и крепки силы их. На работе человеческой нет их, и с прочими людьми не подвергаются ударам. Оттого гордость, как ожерелье, обложила их, и дерзость, как наряд, одевает их. Выкатились от жира глаза их, бродят помыслы в сердце, над всем издеваются, злобно раздышают клевету, говорят свысока, поднимают к небесам уста свои, язык их расхаживают по земле. Потому туда же обращается народ его и пьют воду полной чашей. И говорят, как узнает Бог, есть ли ведение у Вышнего. И вот эти нечестивые благоденствуют веки сем, умножают богатство. Так не напрасно ли я ощущал сердце мое, и омывал в невинности руки мои, и подвергал себя ранам всякий день и обречениям всякое утро. Но если бы я сказал, буду рассуждать так, то я виновен был бы перед родом сынов твоих. И думал я, как бы уразуметь это. Но это трудно было в глазах моих, доколе не вошел я во святилище Божие и не уразумел конца их. Так, на скользких путях поставил Ты их, Боже, и низвергаешь их в пропасти. Как нечаянно пришли они в разорение, исчезли, погибли от ужасов. Как сновидение по пробуждении, так Ты, Господи, пробудив их, уничтожишь мечты их. Когда кипело сердце мое и терзалась внутренность моя, тогда я был невежда и не разумел. Как скот я был пред тобою, но я всегда с тобою. Ты держишь меня за правую руку, ты руководишь меня советом твоим, и потом примешь меня в славу. Кто мне на небе? И с тобой ничего не хочу на земле. Изнемогает плоть моя и сердце мое, Бог, твердыня сердца моего, и счастье моя вовек. Ибо вот удаляющие себя от Тебя гибнут. Ты истребляешь всякого отступающего от Тебя.
А мне благо приближаться к Богу. На Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела Твои. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! У вас вопрос, может, какой есть? Нету. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани от всего, что не славит Тебя. Ибо Давид говорит: прославлю Тебя на всех инструментах, и на струнных, и на этих. И человек может разучивать песнопение из песни восхождения. Там тысячи песней, прославляющих Спасителя нашего Господа Иисуса Христа. Благословенные руки и уста, которые будут прославлять нашего Господа Спасителя. Аллилуйя! И да, Ты послал нас, Господи, и мы в это верим, в эту бездну тьмы и греха, блуда и развращения, табакокурения и наркомания, чтобы людям возвестить о любви Твоей, чтобы мы возвестили это христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, что скоро Ты придешь в этот мир. Ей, гряди, Господи, говорит и жених, и невеста. Аллилуйя! Ты послал в мир благовествовать. Идите и проповедуйте Евангелие всей твари. И кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. Его ждут мука вечная в огне, куда будет брошен дьявол и все служащие ему грехами своими. Аллилуйя! Будь милостив к нам, Владыка. Услыши нашу молитву о погибающем народе. Коснись сердца патриарха, епископов, священников и паствы, чтобы удалилось от них сребролюбие, чтобы не искажали таинство, и крещение преподавали как должно, с полным троекратным погружением и бесплатно. А церковь содержалась на святую десятину. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Мы соприкоснулись к Тебе, Господи, и видим, что нигде нет столько милости и любви, как у Тебя, наш Господь и Бог. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Аллилуйя! Боже, будь милостив ко мне грешному! Создавший меня, Господи, помилуй меня! Без тщеславия согрешил, Господи, прости меня грешного! И помилуй. Хвала Тебе, Господи, слава Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Ибо верующий в Сына Божия Иисуса Христа имеет жизнь вечную, дарованную Христом ради Его голгофских страданий, а неверующий не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Хвала Тебе, Господи, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь! Спаси нас, Господи, Сын Давидов! Аллилуйя! Господи, Боже наш, слава Тебе! Ибо нет иного Бога, кроме Тебя, Спасителя нашего Иисуса Христа. Ибо вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Аллилуйя! Слава, хвала Тебе! Милосердный наш Бог, любящий творение свое, благодарим Тебя, наш Спаситель! Ты достоин всяческого прославления, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Благодарим Тебя, наш Иисус, что насытил нас земных Твоих благ. Не лиши нас и небесного Твоего царствия, но яко посреди учеников Твоих пришел и спаси, мир даяй им. Приди к нам и спаси нас. Аминь.
Слава Тебе, Господи Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Богородица, Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко родила еси Христа, Спаса, Избавителя душам нашим. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь! Спаси нас, Господи, и помилуй, и открой, Господи, лицо Твое, истину Твою для тех, кто не знает о Тебе ничего, что Ты из-за них умер, Христос, и даруешь им спасение даром. Аллилуйя! Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй. Во имя Твое, Господи, вознесем знамя Твое, честный животворящий крест. Хвала Тебе, честь и поклонение. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани. Коснись сердца людей, не знающих Тебя, дабы они приняли Тебя как Спасителя, взявшего на Себя грех мира. Ибо Он сказал: вот Агнец Божий, который берет на Себя грех мира и мой грех. Господи, хвала Тебе! Ты есть свет миру, и всякий, делающий добро, идет к свету, дабы явны были дела его. А делающий злое не идет к свету, чтобы не обнаружились дела его. Спаси нас, Господи, и помилуй. Ибо время коротко. Пришло время Господу действовать. Благодарим Тебя за мирное время, Господи, ибо мы стоим на грани великих испытаний, когда третья часть человечества сгорит в огне, и будет суд Божий, когда все восстанут из мертвых. Есть Божий суд на перстнике разврата, есть грозный судья, он ждет. Он недоступен звону злата, и мысли, и дела он знает наперед. Хвала Тебе, наш Господь, слава Тебе! Ибо Ты сказал: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Милости Твоей, Господи, полна земля. Для чего, Боже, отринул нас навсегда? Возгорелся гнев Твой на овец пажити Твоей. Вспомни сон Твой, который Ты стяжал издревле, искупил в жезл достояния Твоего, эту гору Сион, на которой Ты вселился. Подвигни стопы Твои к вековым развалинам, все разрушил враг во святилище. Рыкают враги наши среди собраний Твоих, поставили знаки свои вместо знамений наших. Показывали себя поднимающим, подобными вверх секиру, на сплетшиеся ветви дерева. И ныне все резьбы в нем в один раз разрушили секирами и бердышами. Предали огню святилище Твое, совсем осквернили жилище имени Твоего. Сказали в сердце своем: разорим их совсем, и сожгли все места собраний Божиих на земле. Знамений наших мы не видим, нет уже пророка, и нет с нами, кто знал бы, доколе это будет. Доколе, Боже, будет поносить враг, вечно ли будет хулить противник имя Твое? Для чего отклоняешь руку Твою и десницу Твою, и среди недра Твоего порази их? Боже, Царь мой от века, устрояющий спасение народам земли, Ты расторг силою Твоею море, Ты сокрушил голову змеев в воде, Ты сокрушил голову Левиафана, отдал его в пищу людям пустыни. Ты иссек источник и поток, Ты иссушил сильные реки,
Твой день и твоя ночь ты уготовал светило и солнце. Ты, Господи, установил все пределы земли, лето и зиму ты учредил. Вспомни же, враг поносит Господа, и люди безумные хулят имя Его. Не предавай зверям души горлицы твоей, душу. Собрание убогих твоих не забудь навсегда. Презрено завет твой, ибо наполнились все мрачные места земли жилищами насилия. Да не возвратится угнетенный посрамленным, нищий убогий, да восхвалит имя твое, Господи. Восстань, Боже, защити дело твое, вспомни вседневное поношение твое от безумного. Не забудь крика врагов твоих, шум восстающих против тебя непрестанно поднимается. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Иисус Христос, Сын Божий, умер за наши грехи и воскрес для нашего оправдания. Слава тебе, Боже! Вера в Сына Божия делает жизнь осмысленной, святой и чистой. Ты позволил нам, Господи, опуститься в эти глубины ада. Сколько здесь безобразий, сколько всего, что не славит Тебя. Откройся им, да познают Тебя единого, истинного и вечного Спасителя Бога. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, Господь и Бог наш! Когда Адам согрешил, то он испугался Бога и скрыл лицо свое и спрятался. Это же делают и потомки его, думая спрятаться, что они никакого отношения не имеют к этому блудодеянию, которое здесь творится. Будь милостив, Владыка, просвети сердце людей, пробуди их совесть, чтобы они заботились о спасении своей души бессмертной. Ты, Господь и Бог, Тебе славу воссылаем, Тебе честь и благодарение. Ибо не послал был Сына Своего Бог судить мир, но чтобы мир был спасен через Него. Всякий делающий добро идет к свету и не скрывает лица своего. Он радуется, что дела его известны. А делающий злое не идет к свету и скрывает лицо твое. Аллилуйя! Слава тебе, Господи, слава тебе! У вас, может, вопросы есть? Вылечу везде, но пару секунд. У вас вопросы, может, есть какие? О том... Ну, ладно. Дедунь, привет. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ибо нет иного Бога, кроме тебя. Господи, Боже наш, хвала тебе. Для многих людей открой истину твою. Да воссияет лицо твое и спасемся. Ты дивно велик, Господь и Бог наш. Хвала тебе, честь тебе и поклонение, слава и благодарение. Аллилуйя! Господи Боже наш, благодарим тебя за этот новый день, которого никогда еще не было. Ты позволил нам прожить его, славословие твое святое и дивное имя. Аллилуйя! Богородица, Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко родила еси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Хвала тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Ибо ты заповедал, Господи, еще в раю, чтобы человек покрывал свое тело, ибо через него многие увлекаются ко греху. И человек ставит как бы клеть, в которую попадает грешник, прельщаясь телом, которое сегодня благоухает, а завтра кишит червями. Прости нас, Господи, и помилуй, и вразуми это поколение, не знающее тебя. Нельзя жить не по-человечески, а по-обезьянье. Господи, помилуй нас. Господи, благослови нас.
что сатана сделал с людьми. Помилуй нас, Владыка. Для нас небезызвестны умыслы дьявола. Он желает посрамить человека. И человек погибает вместе с сатаною и будет брошен в озеро огненное после смерти, где мучения не прекратятся никогда. Аллилуйя! Благодарим Тебя, наш Спаситель. Хвала Тебе. Слава Тебе. Честь и поклонение. Слава и благодарение. Ты есть свет миру. Кто делает добро, идет к свету, дабы явно были дела его. А неверующий Богу, творящий злодейство, он не идет к свету, чтобы не обличились дела его, ибо они скверны. Помилуй нас, Боже, помилуй нас и пребуди с нами. Велики дела Твои, Господи, и всей день. Слава Тебе! Аллилуйя! Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь. Господи, благодарю Тебя за сей день. Ты позволил нам коснуться этих глубин ада и тьмы адской и увидеть, что случилось с людьми, которые не знают Тебя. Сказал безумец в сердце своем: нет Бога, а они согрешили, совратились, совершили гнусные дела, нет делающего добро, нет ни одного. И Ты нас предупредил: горе смеющимся ныне, ибо смех ваш обратится в плач и рыдание. Посему плачьте и рыдайте, и блаженны плачущие, ибо они утешатся. И это приближается время, и с чем мы предстанем пред Господом, где будем проводить после смерти целую вечность. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Прости нас, Господи, и помилуй! Прости и благослови! Найди новые души, еще не знающие Тебя, непримиренные с Тобою! Ты хранил человека столько времени, давал благодатные дожди и все необходимое, чтобы он искал Тебя и нашел. Ты, Господи, милостливый и долготерпеливый. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Хвала Тебе, честь и поклонение!